Ксюха у нас любит камеры помахать. Ага. Ох, едем мы в лес. Снег очень такой липкий, поэтому хотим Ксюньке слепить снеговика. Вот, смотрим, тут машины ездят. Вот дайте мне этот голос. В общем, смотрите, дорогие подруги моей жены. Мы сейчас едем в лесочек. Тут немножко за город, в общем, очень близко. Я думаю, что мы там не проедем, потому что там сейчас талый снег, в котором мы просто забуксуем. Если мы не проедем, то все весело посмотрят, как я выталкиваю машину. А вот Аня, женушка моя, камеру правильно. Вот она, в общем, чем-то уверена, что мы там свободно проедем. Сейчас мы это выясним. И если что, то я ее заставлю на ваших глазах выталкивать машину. Вот так. Так что... У меня уже есть опыт, поэтому я не переживаю. Я уже эту машину толкала раза 3. Так. Эту не толкала, другую толкала. А, да, эту не толкала. Блин, это тяжелее? Да. О, плохо дело. Тут еще и Ксюха сидит. Там ты без Ксюхи толкала. Теперь Ксюхе слово. Ксень, скажи что-нибудь. Скажи машина. А скажи овца. Нравится мне, как она говорит, овца. Вот наш лесочек, куда мы приехали. Вот Ксенька с папой. Приехали мы замечательно. Все уже, можно не махать больше. Дорога, потому что у нас прочищена. Я, как всегда, права. Вот так вот. Ничего толкать не надо. Муж был неправ. Муж был неправ. Да, Ксюха? Единственный раз, между прочим, да, в жизни. Ксюха куда-то ушла. А, вот она. Ксюха. Сейчас папа будет делать Ксюхе снеговика. Правда, здесь не такой липкий снег, как у нас во дворе. Нормально. Нормально? Ксюш, пойдем, помогай. Давай, Ксюнь, помогай папе. О, телефон вывалился. Кому телефон? На, протри. Перчатками сухими. Ага, алло, алло. Алло, алло, упал у нас. Ага, бух. Знакомься. Залази наверх. Нравится? Все. Сейчас мы будем ему делать вторую штуку. Требует Так, поставить. Ага, тут поровнее. Можешь тут походить. Ксюш, покажи, как ты бегаешь. Бегаешь. Молодец. А беги еще быстрее, а мама будет догонять. Давай. Догоняй, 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 догоняй. Ну побеги. Мама сейчас догонит, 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 догонит. Нюхаешь, да? Вкусно пахнет. Только тихонечко, иголочки острые. Ага. Маме, покажи елочку всем, покажи. Понюхай. Вот она какая, вот. Елочка у Ксюши красивая. Ой. О боже. Какой-то он получился, клыкастый. Это снеговик-змей. Не, ну он у нас добрый, да. Просто не повезло ему с зубами. Ой, Ксюша, смотри, кто это у нас. Мишка. Ксюха говорит, это Мишка. Значит, Мишка. Ой, Снегомишка. Снегомишка выше меня оказался. Ой. Трогай, Ксюша, где у него носик? Носик. Вот. Носик. Пип. Это глазки у него. А где ушки?
Вот они, ушки. А вот Надо глаза повернуть, чтобы он был более радостный. Аня, не поворачивается. глаза примерзли. Не поворачивается уже. Он грустит скоро весна. Да, он... То, что уже все, следующий год скоро. Волоски. Снег растает. А это ручки. Вот, видишь? Оп. Вот у нас тут еще птички подлетают. Ням-ням. Кушают. Я тут просто немножко в снегу провалилась. Вот Ксюха кричит, что я закричала. Тут по колено стою в снегу. Мы сейчас собираемся костерчик пожечь. Ну там Сеня на снегу рисует у нас палочками. Так, костер начинаем поджигать. В прошлом году мы здесь тоже жгли костер именно в этом месте, тоже с Ксюнькой, только она у нас в коляске валялась, спала, дышала свежим воздухом. Вот. А сегодня уже через годик она уже тут с нами стоит. Папа, посмотри, какая палка у нее. Ух ты! В снегу. Вот уже на меня дымочек пошел. О, костер пошел. Сейчас приближу. Лазили на деревья. Вот наш костерчик. Еху. Будем греться, хотя не холодно, но это у нас традиция такая. Костер в этом месте каждый год жечь. И снеговика лепить. А, горячо, да? Вот, палочки подбросим. Нравится? Мама палочки подбрасывает в костерчик, чтоб горел. Ясно. Ксюха зачем-то дует на костер. Он просто изображает ветер. Нет, мы Ксюшу просто научили, что огонь нужно задувать. Вот она и задувает его. Тушение костра у нас происходит. Торжественное затушение. Торжественное. Гашение. Что-то как-то быстро. Короче, заваливание костра ногами. Ничего от него не осталось. Вот. Можно потоптаться. Да, если видно, там дымок идет. Все. А нет, еще идет немножко. Прикольный такой. Сейчас. Дымочек. Давай весь дымок Закапываем. затрамбуем, посмотрим, откуда он пойдет. Не взорвется? Ой, ты меня не пугай. Все. Нагулялись мы, налепились, да? Домой пойдем? Пойдем домой. Ой, едем домой. Вон, ребенок, короче, надышался свежим воздухом и вырубился у нас. Спит. У меня замерзли руки, ноги, поэтому включили печку. Руки у меня уже нагрелись. Ноги тоже в процессе. Сейчас будем пить чай горячий. Не взяли, к сожалению, с собой термос. У нас дома целых 2 термоса, мы не взяли с собой термос. Все, берем с собой термос попить. Че, фигню несу, да? Да, нормально. Нормально, говорят, фигню несу. Печка в ноги направлена. И в руки направлена. Вот, мы хотели с вами попрощаться. Покажи гору Волчью. О, да, смотрите, короче. Видно? У нас Волчья гора называется. Мне кажется, она сливается с небом в камере. Короче, высокая гора. У нас из окна на нее как раз вообще клевый вид. Тут, видите, многоэтажки стоят. И там вот самое последнее, сейчас не видно. Там будет наша многоэтажка. Вот. Кстати, камера мигает. Сейчас отключится. Короче, так. Многоэтажка, это сильно сказано. Ну да, 5-этажки. Тут у нас это многоэтажки для Уфалея. Так что мы в многоэтажке живем. На самом многом этаже. На самом многом этаже, на самом верхнем этаже. Ну ладно, все, короче. Спасибо, что были с нами, что лепили с нами снеговиков, жгли костры, смотрели нас. Все, до новых встреч. Пока. Пока. Да, попрощайся. Все, пока. Да.